новорожденным посвящается. Всем новорожденным и убитым посвящается. Всем зародышам убитым в утробе посвящается. Любая начатая жизнь рано либо поздно кончается. Всем новорожденным посвящается. Всем новорожденным и убитым посвящается. Всем зародышам убитым в утробе посвящается. Любая начатая жизнь рано либо поздно кончается. Их имена были сокрыты во тьме. Их имена не могут быть записанными ни в одном уме. Рождены, чтобы задыхаться в вакууме. Не видеть солнца в населенном террариуме. Кто вышел из утробы на второй сорт. Аборт — это билет на курорт, благодаря которому кто-то не познает самый главный рекорд. Смерть летит в любой живой аэропорт. Глазами стариков я наблюдал вдаль. В тропину мудрости приводит многое печаль. Кто вышел на войне, унаследовал медаль. Воин верный до конца схлопотал в сердце сталь. Это безумие людей в плоти, похотливых матерей. Чем они лучше головрезов у дверей? В канализации полным-полно трупов детей. Акушеры втихую забили пакеты мертвыми зародышами. Однако дьявол не оставит в покое ни одного из убийц. Глазами невидимый, самый ненасытный кровопийца. Мать приготовила драгоценный сувенир младенцу, чтобы никогда не видел солнца. Грехопадением людей начало берет эпоха лукавства. Клеймо новорожденного с тех пор стало пожизненное рабство. Книга Бытия, глава 3, стих 22, умножает на ноль все богатство. Против инъекции рождения, смерти, аборт — наши основные лекарства. Всем новорожденным посвящается, всем новорожденным и убитым посвящается, всем зародышам убитым в утробе посвящается. Любая начатая жизнь рано либо поздно кончается. Всем новорожденным посвящается, всем новорожденным и убитым посвящается, всем зародышам убитым в утробе посвящается. Любая начатая жизнь рано либо поздно кончается.